Hayne sahine khiuqat, hadan tarxodğa, hayne uxobaqta şar, hayne itsdazır xavod xodun. Hayne aslama xavob Albaniyaçe. Hayne kebni aqi goxana u. Mara as goxara, kebas goxana. Цахуры – один из автохтонных народов Кавказа. С незапамятных времен проживают они в верховьях реки Самур на территории Южного Дагестана, а также Кахского и Закатальского районов на северо-западе нынешнего Азербайджана. Сами себя они именуют Йихбы. Язык цахуров ближе всего к соседнему Урутульскому. Вместе с агульским, арчинским, будухским, крысским, лезгинским, табасаранским, удинским языками они составляют единую группу языков, называемую лезгинской. На этих языках говорили 26 племен Кавказской Албании, о которых сообщают нам античные авторы. История цахуров уходит своими корнями в глубокую древность. Есть версии, что первые поселения на земле цахур появились еще в 3-м тысячелетии до нашей эры. Значение названия села трактуют по-разному. Как селение цахов, как огненное село и как новое село. Вплоть до XIX века через земли цахуров поочередно проходили персы, арабы, монголы, тюрки, пока здесь окончательно не утвердилась российская власть. Интересные сведения о цахуре оставил русский исследователь фон Плотто, который, опираясь на предание, пишет, что приблизительно в 500-х годах магометанской эры, что соответствует XII веку христианского летоисчисления, в ущелье, называемом Санбур, построено селение Захур, которое считалось в то время самым сильным селением по многолюдству и отваге его обитателей. Но поселения на Цахурской земле были и задолго до начала мусульманской эры. Об этом говорят и находки археологов, и живые памятники ранней христианской архитектуры, древняя базилика в селении Кум и храм в селении Лекит Кахского района Азербайджанской республики, где проживают цахуры. Кавказская Албания – одно из самых загадочных государств древнего мира. Возникнув на Восточном Кавказе еще до нашей эры, на протяжении тысячелетия албанское государство, вопреки огромному давлению могущественных соседей, создало свою культуру. Народы, жившие на территории древней Кавказской Албании, приняли христианство в IV веке нашей эры. Согласно истории страны Алуанг Моисея Каланкатуйского, первым проповедником в этих местах был святой Елисей, Егише, ученик апостола Фаддея, который принял венец мученика в долине Зергуни. В VI-XI веках здесь, на территории современного юга Дагестана и севера Азербайджана, где в основном расположен ареал современного расселения лезгинских народов, существовало раннефеодальное государственное образование Лакс. Согласно арабскому историку Абуль-Хасану ал-Балазури, страна лаксов находилась на равнине между Самуром и городом Шабран. По сообщению другого арабского историка, географа и путешественника Абуль-Хасана ал-Масуди, народ лаксов жил в самых высоких горах этой местности. Знаменитый арабский космограф и географ Закария Аль-Казвини оставил нам ценнейшие сведения о Цахуре. Эта книга называется «Атаруль Билад». Закария Казвини написал ее в XIII веке. Пишет, что в этом городе есть медресе, которое было основано по приказу Низам аль-Мулька. Низам аль-Мульк – это сельджукский визирь. Подробно описывает, что в этом медресе изучалось. Не только исламские знания, да, не только Коран или ислам изучалось. Там изучались и медицина, и география, что немаловажно было для большой страны халифата. Далее он говорит, что здесь местные ученые перевели книги на местные языки. Например, книгу известного ученого имама Аш-Шафии
Мухтасар. Ее перевели на местный язык. Древние летописи повествуют о государстве Лакс, где жили сильные и рослые люди, занимавшиеся отгонным скотоводством, строившие дома подобно птичьим гнездам на скалах, и о правителе государства Лакс Арбисе Басбасе, жившем в VIII веке. Его правление совпало с периодом начала арабской экспансии на территорию Кавказа, когда страна лезгиноязычных народов становится ареной борьбы между арабами и хазарами. Абу Мухаммад Ахмад ибн Аасам аль-Куфи в своей «Китаб аль-Футух» «Книга завоеваний» пишет следующее. Марван ибн Мухаммад стал покорять одну крепость за другой, пока не покорил все крепости страны Ас-Сарир, Хамзин, Туман и Шамдан, а также и те, до которых добрался. Затем он возвратился назад и остановился в городе Аль-Бабе, где его захватила зима. Когда пришла весна, он призвал всех царей гор к нему, и прибыли цари из Ширвана, Лайзана, Филана, Табасарана и других стран, кроме Арбиса ибн Басбаса, царя Лаксов, который отказался прибыть к нему. Марван ибн Мухаммад выступил и вскоре достиг села под названием Белистан, расположенного в среднем течении реки Самур. Предположительно, на месте нынешнего лезгинского села Куюстан. После этого он разрешил своим воинам совершать набеги на страну лаксов, и они начали опустошать, грабить и жечь. Историки полагают, что до арабского вторжения страна Лакс включала обширные земли по обе стороны Самура на всем его протяжении. Но впоследствии с падением крепости Белистан, бывшей местом нахождения правителя Лакса, и разграблением восточной части страны, ее центр переместился на запад. Тем не менее, близкородственные народы этих земель еще долго сохраняли единое самосознание. В X веке ислам уже твердо закрепился на юге и продолжал проникать во все города и села средневекового Дагестана. Цахур стал одним из первых духовных центров распространения религии мусульман. Медресе в Цахуре можно считать древнейшим высшим учебным заведением на территории Российской Федерации. Как сообщает все тот же Казвини, оно было основано обучавшимися в Багдаде местными жителями по указанию сельджукского визиря Низама аль-Мулька. Сюда, в Цахур, на учебу в медресе, который становилось известным далеко за пределами Лакса, стали приезжать на учебу молодые люди из разных концов Дагестана и даже из других стран. А высокообразованные ученые с низбой Аль-Лакзи встречались в Бухаре, Золотой Орде и в других городах мусульманского мира того времени. В Цахуре были такие ученые, известные дагестанским мусульманам, верующим, последователи тариката Накшбандия, Джабраиль Афанди Аль-Лакити. Он здесь жил, похоронен в селе Лакит Азербайджанской республики. Был Абдуллахаб Афанди, Абдулла Афанди, Усман Афанди Аль-Цахури и другие ученые, которые были здесь, но цахурцев была связь, они летом здесь в Цахуре бывали, и зимой, когда уже холод начинался, они переселялись в ту сторону хребта. Наши земли, которые находились в Кахском и Белоканском районах республики, ныне Республика Азербайджан. Примерно к началу XVIII века на цахурских землях по обе стороны Кавказского хребта появляется султанство, названное по его столице Илисуйским.
славный представитель династии илисуйских султанов Али-Султан II станет первым горским владетелем, который примкнет к народно-освободительной борьбе 1-3-18 века против гнета сефевидов. Он одержал блестящие победы над превосходящими числом силами Кызылбашей и стал преданным союзником предводителя национально-освободительного движения народов Восточного Кавказа великого Хаджи Давуда Мишкюрского. История Цахура в бытность его в составе Российской империи еще одна не менее драматичная эпоха. Горный Магал – так называли эту часть долины у истоков Самура на западе Рутульского района, летописцы царской армии. Жители этих мест, как и все жители гор, отчаянно сражались за свою свободу и независимость. Наверное, поэтому уходили все выше и выше, в труднодоступные места, лепили к скалам свои дома, как орлиные гнезда, осваивали скудные пашни на отвоеванных клочках земли. Двигало горцами лишь одно желание – оставаться свободными и независимыми. Удивительно ярок и противоречив в истории Кавказской войны образ елисуйского султана Даниялбека, который сначала принимал российское подданство, получал чины и привилегии от царских властей, а потом из-за разногласий с царской администрацией вместе с подвижниками перешел на сторону имама Шамиля. В ответ на это царские отряды сожгли Елису, при обороне которого погибло около 500 горцев. Все еще малоизученной страницей Кавказской войны остается трагический по своим последствиям для горцев поход 1852 года отряда царского генерала-барона Врангеля в высокогорные цахурские селения Горного Магала. Селения были разрушены артиллерией и преданы огню, а все жители сожженных сел были подвергнуты тотальной депортации в соседние районы Закавказья. Лишь спустя 10 лет сумевшим выжить в непривычных условиях горцам было позволено вернуться на пепелище в родные горы. Об этом рассказывает каменная плита, встроенная над входом в мечеть в Цахуре. Надо сказать, что это прекрасные своды всегда были местом высокой духовности и познания. Чтобы просто постоять здесь и подышать этим воздухом, стоит преодолеть сотни и тысячи километров. Это место притягательно. Здесь особая аура, атмосфера. Здесь особая история. С момента ее открытия была учебным заведением, она всегда была. Даже те годы советской власти, начиная с 30-х годов прошлого века, медресе было сделано, превращено в среднюю школу. Средняя школа вплоть до начала 80-х годов здесь была школа, и вот коридоры были, вот так классы были сделаны, здесь был коридор, и были отдельные классы. И, можно сказать, все население Цахура, не только Цахура, учились в этом медресе, в этой школе. И в начале 90-х годов ее почистили, убрали перегородки и очистили, и как и в других местах Дагестана сделали мечеть, медресе. В годы Октябрьской революции и Гражданской войны цахуры Дагестана в большинстве своем поддержали советскую власть, которая свергла царский режим эксплуататоров и поработителей. Горская беднота поверила красным комиссарам, на новую власть возлагали большие надежды. Как и повсеместно на Кавказе, цахурские богословы, мусульмане, были подвергнуты гонениям. Звезда Цахура, как оплота ислама, закатилась. Советская власть открыла перед многими жителями Горного Магала иные горизонты. Юноши и девушки, ушедшие по крутым горным тропам в города страны Советов на учебу, возвращались сюда образованными специалистами, учеными, героями, прославившими свои родные села. Цахурцы своим мужеством отличались и в Великой Отечественной войне. Среди защитников Отечества есть герой Советского Союза Салах-ад-Дин Казимов, кавалеры орденов Шахбан Мамедов, Магомед-Али Панков, участник Парада Победы Джумал Гусейнов, Наби Гасанов, Кавуз Кавузов, Халид Карнаев и многие-многие другие.
кто пал смертью храбрых на полях сражений или вернулся в свои горы с победой. Я являюсь представителем одного из малых народов Дагестана, цахурцем. Часть населения проживает в Республике Дагестан. Российская Федерация — это около 13 сел. Большая часть цахурцев проживает сегодня в Азербайджане. Говоря о сегодняшнем дне, можно сказать, что хотя идет миграция определенная из горных сел, и Цахурской долины, так и из сел Азербайджана, я думаю, вместе с тем есть перспектива. Те люди, которые уехали в поисках случая работы и лучшего места, они в какой-то степени уже возвращаются, думают возродить села этой долины. Я думаю, это будет честь, достоинство каждого цахурца восстановить свои дома, своих предков. Есть надежда, что наши народы возвратятся к своим истокам, возродят, построят свои новые дома, получат развитие мелкоконтурный туризм, получат развитие мелкоконтурное сельское хозяйство, фермерские хозяйства, которые будут производить чистую экологическую продукцию для населения. И думаем, что наше прошлое, хотя оно было очень значимым, в определенной степени великим, она возродится, потому что каждый народ имеет свои истории развития, циклы, подъемы, спады. Я думаю, будущее за нашего народа еще впереди. Местные жители относятся с большим трепетом к истории своего села, а особенно к его духовному прошлому. Здесь, в одном из помещений, пристроенном к зданию медресе, бережно хранятся старинные книги, остатки тех несметных рукописных сокровищ, которые безжалостно стали уничтожаться в 30-е годы советского периода истории нашей страны. Жители Цахура хотят отремонтировать свой дом культуры и организовать в нем этнографический музей. И поверьте, им есть чем удивить посетителей. Взять хотя бы эту древнюю домашнюю утварь или последние модификации кинопроектор, привезенный сюда еще до перестройки. Каждое лето сюда возвращаются жители, разъехавшиеся из села в поисках работы. «Нам бы здесь хоть какой-то заработок», — говорят цахурцы, и молодежь бы не уезжала. Правда, здесь не так легко жить, как в городе. Пока еще нет газа, и в ходу топливо, которым еще пользовались предки. Зато в этой горной долине целебная и вкусная вода в каждом доме, удивительно чистый воздух и экологически чистые продукты. Это место притягательно, еще и необыкновенной красотой. У каждого малого народа есть своя большая история. Если местные жители собирают экспозицию для своего музея, а от Рутула в направлении Цахура строят дорогу, значит, цахурцы ждут гостей, туристов, ждут возвращения своих сельчан в родные места.